Ну что ж, дорогие друзья, продолжается информационный марафон на телеканале Freedom. Для вас работает Лейла Мамедова. Будем говорить о Венгрии. Об определенных попытках, достаточно интересны. Я коротко скажу. Венгрия – страна, да, где в ближайшее время выборные процессы. Мы об этом также будем говорить. Но в каком контексте? Тут в Венгрии решили использовать фото президента Украины Владимира Зеленского. И не только. Да? Вот я так коротко интригую фактически. Что же происходит, будем разбираться. А тут Венгрия, я напомню, пыталась вмешиваться во внутренние дела Украины на самом деле десятками разных способов. Об этом также рассказал президент Украины в интервью венгерскому порталу Валас Онлайн. В распоряжении Киева есть фото и видео различных встреч, организованных военной службой национальной безопасности в Венгрии на венгерской территории. По словам Владимира Зеленского, венгерские спецслужбы занимались поиском уязвимых мест в районе украинско-венгерской границы и информацией о том, где Украина разместила зенитно-ракетный комплекс С-300, а также о том, где дислоцируются военные подразделения Украины. Теперь же власти Венгрии пытаются использовать Украину в предвыборной кампании. Тему продолжит Кристина Домбровская. Премьер Виктор Орбан использует тему войны России против Украины в своих интересах перед парламентскими выборами, заявил президент Украины в интервью венгерскому порталу Валас Онлайн. Владимир Зеленский подчеркнул, политика Виктора Орбана антиукраинская, манипулятивная и прокремлевская. Она не отражает позицию всего венгерского общества, убежден глава государства. Владимир Зеленский выступил против использования своего изображения на билбордах и плакатах в рамках предвыборной кампании Орбана. Политика Виктора, к сожалению, направлена против Украины и против Европы. Он использует это в своей внутренней политике. Он хочет использовать войну в Украине в своих интересах на выборах. Это нечестно. Я не могу улыбаться и обниматься, когда вижу, что происходит на самом деле, потому что реальность не должна отличаться от политики. Если вы готовы к честным отношениям, мы найдем рамки. Но так, используя мое лицо для собственных выборов, я не давал на это согласие. Я президент другой страны. Владимир Зеленский, президент Украины, в интервью венгерскому порталу Валас Онлайн. В преддверии парламентских выборов Виктор Орбан выбрал Украину главной темой своей кампании. Например, в Венгрии появились однотипные листовки и билборды с изображением президента Украины Владимира Зеленского, а также главы Еврокомиссии Урсулы фон дер Ляйен и президента Европейской народной партии в Европарламенте Манфреда Вебера. На этих плакатах лозунг «Не дадим им решать за нас». А евроинтеграция Украины в предвыборной программе Виктора Орбана преподносится как якобы главная экзистенциальная угроза для Венгрии. Будапешт даже организовал консультативный опрос о вступлении Украины в ЕС среди населения. Такие опросы венгерская оппозиция называет пропагандистскими приемами. Сам Виктор Орбан демонстративно проголосовал против вступления Украины в ЕС. Тогда он объяснил это якобы заботой о национальных интересах. Однако позже в интервью французским журналистам выдвинул другую версию. Сначала всех принимали в НАТО. Это было гарантией безопасности с военной точки зрения. И только тогда эта страна могла вступить в ЕС. Но сейчас это невозможно. Если Украина вступит в НАТО, это сразу означало бы войну между НАТО и Россией. Для нас, венгров, и для европейцев не в наших интересах оказаться перед угрозой войны и прямого конфликта с Россией. При этом в этом же интервью Виктор Орбан рассказал, что Россия слаба, и разговаривать с ней надо с позиции силы, потому что она оказалась не способна победить Украину. И никакой угрозы для НАТО со стороны Москвы с точки зрения Орбана не существует. Россияне слабы для этого. Они не могут даже победить Украину, поэтому они не могут действительно напасть на НАТО. Следующие парламентские выборы в Венгрии состоятся не раньше 2026 года. И согласно последним опросам, впервые за последние 3 года потенциальная центристская коалиция, партия ТИСа, Демократическая коалиция и Моментум набирает больше 50% голосов. А Виктор Орбан со своей партией Фидес впервые с 2010 года может и вовсе не пройти в парламент. Об этом сообщил венгерский портал Телекс со ссылкой на Институт маркетинговых и социальных исследований. Среди всего населения, имеющего право голоса, партию ТИСа поддерживают 29%, а Фидес – 26%. К марту 2025 года ТИСа смогла увеличить свою базу голосов на 300 тысяч, а Фидес – на 100 тысяч по сравнению с ноябрем прошлого года. Из
публикации портала «Телекс». В марте 2025-го, после того, как премьер-министр Венгрии объявил о проведении национальных консультаций о вступлении Украины в Евросоюз, лидер оппозиционной партии ТИСА Петер Мадьяр объявил о начале альтернативного голосования. Опрос «Голос нации» проходил во всех населенных пунктах Венгрии. На вопрос, поддерживаете ли вы вступление Украины в Европейский Союз, утвердительный ответ дали почти 60% респондентов. Глава партии ТИСА заявил, что в случае прихода к власти после парламентских выборов результаты этого голосования станут краеугольным камнем его политики. Кристина Домбровская для телеканала Freedom. Ну что же, дорогие зрители, эту тему продолжаем с нашим гостем. Анатолий Круглашов, доктор политических наук, профессор, заведующий кафедрой политологии и государственного управления Черновицкого национального университета имени Юрия Федьковича. Приветствую вас в нашем эфире. Здравствуйте, Анатолий. Доброго дня, доброго здоровья. Все взаимно. Слушайте, ну достаточно интересно. Да, мы показали в нашем материале эти фотографии. Я благодарна коллегам как раз, да, чтобы не на словах объяснять, о чем идет речь. Увидели эти фотографии. Действительно, там очень много этих бордов с использованием и президента Украины Урсулы фон дер Ляйен. Но я о другом. Вот я тоже для себя специально открыла парламентские выборы, во-первых, в Венгрии, я нашим зрителям напомню. Это апрель 26 года, но уже сейчас есть, ну, скажем так, те, кто проводит опросы, и судя по тому, что оппозиция, да, на данный момент обгоняет там партию Орбана, ну о чем это говорит? Это говорит о том, что все-таки, даже несмотря на то, что еще меньше, чем год, но до выборов, но что политика Орбана все-таки не имеет такой серьезной поддержки, как он считает, судя по всему, в самой Венгрии. Ну, попробуем разобраться Давайте, сообща. Попробуем. Дело в том, что Виктор Орбан и его партия Фидес перебывают у власти непрерывно с 2010 года. На календаре, слава богу, 25 год, а следующие выборы в 2026 году. Наверное, создается эффект и усталости и общества, и политических элит от единоличного управления Виктора Орбана и его политической партии. Кроме того, за эти годы Виктор Орбан и его партия создали, собственно говоря, гибридный режим, нелиберальный. Орбан стал одним из первых пропагандистов так называемой нелиберальной демократии. Более того, именно ему лично принадлежат высказывания, которые ставят под сомнение не только либерально-демократический режим и его ценности, а не только ценности Европейского Союза, но ценности демократии вообще. Поэтому, собственно говоря, тот курс, который, ну, скажем так, реализуется Виктором Орбаном на протяжении его 4-кратных побед на парламентских выборах, он привел к тому, что Венгрия стала утрачивать свои позиции. Позиции как одного из лидеров Центральной Европы, одного из лидеров посткоммунистического мира, одного из лидеров борьбы за свободу. Вспомним события XIX века и середины XX века, когда венгры ценой своей жизни боролись за свою свободу и независимость. Ну а кроме этого, основным, я бы сказал, фундаментом политических манипуляций и попытки контролировать общественное мнение своей страны стало одновременно. Посмотрим. Во-первых, ревизионистские курсы Виктора Орбана и постоянная эксплуатация этой так называемой трианонской травмы венгров, да, после которой Венгрия утратила огромное количество своих предыдущих владений и, ну, за словами Орбана, более 30% соотечественников, то есть этнических венгров, оказались за пределами новой Венгрии после 1919 года, ну и 20-го, всех этих договоров, которые в рамках Версальской Вашингтонской системы. После Второй мировой войны Венгрия также оказалась в составе побежденных стран, так как она принимала участие снова-таки во Второй мировой войне на стороне Германии, в данном случае уже не имперской, а нацистской. И, соответственно, политика Орбана, она становится все более недемократической, если не антидемократической, антилиберальной и антиевропейской. Даже если говорить об этих бигболдах, ну, это такой весьма недобросовестный элемент политической рекламы, то мы можем увидеть, что здесь наш президент оказался в очень неплохой компании, потому что все-таки при всей возможной критике в адрес президента Еврокомиссии отказать и последовательности, твердости и умении отстаивать общеевропейские ценности и интересы, ну, просто невозможно. Поэтому политика Орбана, она стала расходиться с интересами и ценностями Европейского Союза. Естественно, она все больше становилась пропутинской,
Более того, в позиции самого Виктора Орбана, как политического лидера, можно увидеть очень много сходства с позицией Владимира Путина, Александра Лукашенко, ну и уже отсутствующего среди список живых Слободана Милошевича. Поэтому вот эта вот вся эволюция единоличного правления, неограниченного, по сути своей достаточно глубоко коррумпированного и ориентирующегося на авторитарные образцы, а не демократические, все это, конечно же, является составляющей частью того регресса, на самом деле регресса, который заметен в Венгрии не столько с точки зрения ее позиций на общеевропейской сфере политики, но и в социально-экономическом развитии также. Стандарты жизни венгров не выигрывают, они ухудшаются. И в конце концов, когда Венгрия себя сравнивает с соседними государствами, ну, например, с той же самой Румынией, то оказывается, что по ряду показателей, будучи ранее лидером в социально-экономических реформах и трансформации, сегодня Венгрия эти позиции, если еще не полностью утратила, то существенно утрачивает. И все это вызывает вопросы к самому Виктору Орбану и его политической партии. И, соответственно, на это недовольство и эти вопросы нужно как-то отвечать. А когда нет ответа вразумительных, нужно прибегать к тем стратегиям и тактикам, которые обеспечивают манипуляции общественным мнением и попытку переложить вину за собственные провалы, ошибки и курс на других. А очень удобным случаем является, конечно, тема Украины для того, чтобы создавать этот имидж борца за национальные интересы венгров и Венгрии. Вот так интересно. Спасибо вам. Я внимательно слушала, и столько интересных аспектов, на которых можно было остановиться. Но тут часами мы будем, да, и можем вспомнить, и как начинал Орбан. Очень часто многие, да, сейчас находят, гуглят и находят, каким он был молодым, и что он говорил тогда. Да, пожалуйста, Анатолий. Ну, то есть это совсем складывается впечатление, что... Изначально другие были намерения, да, действительно, там, Венгрия и так далее. Но вот опять же складывается впечатление, что чем дольше при власти, тем все-таки, хуже становится политика того или иного лидера, да, который чем дольше при власти, тем хуже позиции становятся. Я имею в виду не отношения жителей, а то, что он говорит, то, что он исповедует и как он реагирует. Но вот нельзя, наверное, все-таки, Анатолий, необходимо определенное время у власти и все, потому что, в особенности в определенных странах. Вот по Орбану тоже складывается такое впечатление. Я вам скажу, есть классика политической науки, политической философии, и лорд Актон как-то сказал одну глубочайшую мысль, которую я вообще никогда не пытался спорить, потому что она всегда подтверждается. Он сказал, что power corrupts, absolute power corrupts absolutely. То есть власть коррумпирует, развращает, а абсолютная власть развращает абсолютно. Это универсальное правило. Это касается Орбана. Вот это его бесконечное пребывание во власти, роль единоличного лидера, выразителя чувств, эмоций, желаний венгров. Вот это его эволюция. Да, вы правильно сказали, что можно загуглить и посмотреть, каким был молодой Орбан, либеральный, потом куда входила его партия, собственно, в Союз либеральных партий, потом в Союз ИПП, Народной партии. А теперь она где? Она на правом крыле. И более того, она не только на правом крыле, что, собственно говоря, можно объяснить разными факторами, она, к сожалению, на крыле солидарности не с Европой, не с демократией в Европе, не с попыткой создать более сильную, действенную, процветающую и безопасную Европу, а он оказывается ближайшим союзником Путина, путинской России. Более того, он ориентируется на авторитарные страны и этого не скрывает. То есть единоличное правление, неограниченная власть, бесконтрольная власть, которой можно распоряжаться как своей собственностью, а страной управлять как своим феодом средневековья, это, наверное, и есть откровенный политический идеал нынешнего премьер-министра Венгрии. И это трансформация до правы. Можно даже сравнить, я понимаю, что возраст он меняет всех, но можно сравнить портреты молодого или юного Виктора Орбана, его выступления на митингах, в прессе и так далее, и сегодняшний его вид, внешность, жестикуляция, а самое главное, не только риторику, а и действия. И еще один очень важный момент. Это популизм, потому что в условиях, когда политик не может предложить своему народу, своей нации, своему государству внятную, четкую программу развития, то очень часто используются не только популистические лозунги, но и обращение к травмам прошлого. К сожалению, это мы видим в многих странах.
Путин, собственно говоря, укрепил свое единоличное правление кремлевского режима вот этой российской имперской ретротопией, ретроимпериализмом. Орбан обращается к прошлым травмам, представляя себя тем лидером, который способен каким-то образом, я не знаю, каким чудесным образом, вот эти травмы излечить. Поэтому он с ревизионистом Путиным. Ну и в конце концов Виктор Орбан манипулирует темами российско-украинской войны и, собственно говоря, откровенно подменяет понятие. Ну вот даже в тех фрагментах, которые вы показали перед нашей беседой, там было совершенно противоречащие одна другому позиции. С одной стороны, Украина как бы должна там чуть сдаться России и признать ее доминирование. Это Орбан не раз заявлял. Худой мир лучше хорошей войны. А с другой стороны, Россия не представляет собой угрозы. Но это же обман. Россия представляет собой реальную угрозу. Она приходила как минимум дважды на территорию Венгрии, принося туда разорение, страх и репрессии, и жертвы. Особенно если мы говорим о правительстве Имре Надя и подавление Москвой при участии Организации Варшавского договора попытки Венгрии встать на европейский путь развития. Зачем же врать своим избирателям, своим соотечественникам? Россия представляет угрозу, и Украина является щитом Европы. Она защищает Европу, в том числе венгров. Но для того, чтобы дезавуировать это значение Украины, для того, чтобы его уменьшить, Орбан идет на сознательный обман. Он говорит о том, что Россия не представляет такой угрозы. Одновременно он говорит, ни в коем случае нельзя Украину принимать не только в НАТО, но и в ЕС. Потому что тогда мы вступим в конфликт с Россией. Так разберись, уважаемый, или кем по-разному, господин политик. Россия представляет собой угрозу, и Украина является защитой от нее? Или Россия не представляет собой угрозу? Тогда чего же ты боишься членства Украины в НАТО и ЕС? Конкуренции с Украиной. Ну, это другой вопрос. Таким образом, когда мы говорим о риторике, да, и действиях самого Виктора Орбана, мы видим здесь, такую бессовестную манипуляцию и жонглирование понятиями, а самое главное, игре на эмоциях той части венгерского общества, которая недостаточно искушена политикой, не обладает хорошим запасом знаний по европейской истории и политике и не очень представляет себе, скажем так, иное, отличное от официального видения будущего Венгрии. И это огромная проблема и вызов для самой Венгрии, а не только для наших двусторонних и общеевропейских отношений. Да, и спасибо. Ну, вы действительно, мы и НАТО вспомнили. Тут же на днях заявил Рябков, заместитель министра иностранных дел России, что Москва завершит войну в Украине после того, как НАТО выведет войска из стран Балтии. Вот вопрос, для чего, да? Страны Балтии на сегодняшний день являются членами Альянса. Ну, это тоже, это вопрос к Орбану, как он это понимает. Я вам очень благодарна. Настолько интересный разговор. К сожалению, время исчерпалось, но увидимся обязательно, продолжим наше общение. Анатолий Круглашов, доктор политических наук, профессор, заведующий кафедрой политологии и государственного управления Черновицкого национального университета имени Юрия Федьковича. Ну что же, дорогие друзья, вам же предлагаю оставаться вместе с телеканалом Freedom. Информационный марафон продолжается. Будьте с нами.